Гриль шуруповерт Bosch. 35FC. Сам шуруповерт. Вот, 19-й год у него выпуска. Конец 19-го. Первый аккумулятор 20 январь. Второй аккумулятор тоже январь 20-го. В комплекте зарядная. Раз, два, три, 4 насадки. Держательный ремень. Инструкция. Инструкция к зарядному. Приложение. То же самое приложение к эксплуатации. Очень интересная вещь. Состояние отличное, что шуруповерт, самого кейса.